Здравствуйте, с вами я, Андретан, и наша команда по большим переменам. Вы не ориентируетесь в трендах и считаете, что пока мод это не про вас? Наша команда докажет, что каждая женщина в Украине может быть модницей. Вы достойны всех радости и красоты нашего мира. Большая перемена начинается. Нашу героиню зовут Ульяна. Пока я знаю не только то, что она очень много времени уделяет своему развитию, занимается рейки. Она очень хотела попасть в нашу программу, потому что хочет сделать подарок своему любимому мужу на годовщину свадьбы. Ну и что из этого получилось, смотрите дальше. Ребят, сегодня наша героиня Ульяна, которая занимается саморазвитием и практикует рейки. Поэтому что такое рейки, сейчас мы все узнаем. Звати Уляна. Я в Києві живу недавно, років п'ять. Ми переїхали з чоловіком до Києва. Чоловік Петро, ми з ним вчилися разом в інституті, разом співали в одному хорі, ну і так з'єдналися. Дуже зайнятий, дуже багато на роботі. Ну Я надію, що так завжди не буде. Мало бачимося, так. Переважно субота-неділя, тільки в ну, будний день, то тільки ввечері він приїжджає в 10 годин додому. А так, субота, неділя, ми стараємося використати цей час по максимуму. Там Скупитися або обов'язково поїхати на концерт. Чи... Дуже любимо ходити в органний дім. Така інтелектуальна сімейка, скажи. Татові сподобається велика переміна, тому що він давно чекає якихось таких феноменальних змін у зовнішності його дружини. Хочу, щоб вона була більш впевненою у собі, щоб вона могла вийти на люди, так підняти високу голову і сказати, ось це я, подивіться на мене. Спортом я завжди дружила. Паралельно він йшов в моєму житті, тому що без спорту не займаєшся, хворієш, займаєшся, спина здорова не болить. Зараз я хочу віддати своє життя спорту і рейки. Рейки це універсальна космічна енергія. Це зараз я займаюся медитаціями, я вчуся правильно думати, правильно дивитись на життя, бути завжди позитивною, любити все, любити життя, любити все, що є на землі, любити землю. Если это помогает ей хорошо развиваться, духовно, морально, физически, видишь, у нее... Самое главное, чтобы человек комфортно да. себя в этом чувствовал. Я, я тоже что самая, считаю. Поэтому, чего бы не приобщать другим. молодежь. Да. Да. Мы лечим другим. Да. Да. Ты вещами, ты майкапом, кто-то фотами, а да. кто-то прическами. Когда-то она очень сильно зависела от людской думки. Сейчас она больше зависит на свои вподобания и там то, что ей то она вдягает. Вообще, я считаю, Не что правильно. никогда нельзя слушать, что тебе говорят. Сто процентов. Right? Если даже бы мы слушали, людей. то ты понимаешь, ты уже ты просто давно повесили. Это точно. Поэтому всегда нужно слушать единственное, что свое сердце. И подружки на счастье, это подружки на несчастье, да, как я хочу это свой гардероб и хочу удосконалить себя. І те, що я змінилася внутрішньо, хочу змінити ще і зовнішньо себе, напевно, стан душі. Побачила на вулиці дуже гарну жінку в платі. Мені сподобалося, теж захотіла Думаю, я, я ж така сама, я ж теж можу бути такою. Так, тут лежа висять мої речі, любимі і не дуже любимі, в яких треба ходити. Ну, Кожної жінки традиційно мають бути спіднички в гардеробі. Є чорна традиційна, яка підходить на всі. Вы життя. на концерт, на на веселье, и они идут с блузочками. Ось, одна блузочка и другая блузочка. Да, на самом деле очень, очень все скучненько в гардеробе, потому что белый верх, черный низ, разве что подходит официантом. А, поэтому юбку карандаш, конечно, должна иметь каждая девушка в гардеробе, но с этой блузкой это Чересчур скучно скучна і очень банальна. Так, ну, і як в кожної жінки, я думаю, зараз сучасної завжди є гардеробі джинси і кофточка любима до тих джинсів. Ось, Тому що каблуки каблуками, платячка. Теж, ну коли згадуєш, куди тобі бігти на весь день далеко, і може погода бути не дуже приємна, то завжди оділа джинси. Любі чобітки, без каблуків і побігла чи туфельки. Ну, кофта, кофта красива, бесспорно, але если бы повесить ще на цю кофту шелковий платок, вона б бы була більш женственной, а не така, знаєш, в джинсах, в робі, одела, знаєш, ще пуховик і побежала на базар. Так, і ще моє одне любимое. Я купила його, коли ми зустрічалися, у нас була зустріч одногрупників. 15 років закінчила інститут. Я його дуже люблю. Но теж дуже гарно йде з білими чобітками. На зустріч одягала і на день народження і на концерт один раз. Ну, в принципі, в нас скоро буде 20 років, як ми одружилися. Ну, я думаю, це буде йому гарний подарунок. Ребята, ну такая вот наша героїня. Я предлагаю три образи. Один із них все-таки хіпі, як він тобі не подобається. Блаженний, красивий, романтичний. Второй образ щось небудь для зими. крупные вязки свитера, объемные шарфы, перчатки, рукавицы, возможно, эти ушки. Ну, это так. Все-таки Новый год в ну, преддверии, да. да. да, да. А, и третий образ. Предлагаю померить что-нибудь романтичное, легкое платье, воздушное, летящее. Кстати, опять-таки подойдет под прическу Барбары Брыцкой. Что ты скажешь? Ну, ты знаешь, я хочу все-таки поменять цвет волос, потому что мне очень не нравится этот блонд. А, что-то между межсреднее между ее натуральным, потому что все-таки натуральные темноватый. темноватые. Со стрижкой мы посмотрим, но я хочу предложить варианты с дизайном волос. Вот посмотрим, вот... посмотрим. Да. Там надо рубить. Ты вот знаешь, как раз ее говорить. дочь очень хотела посмотреть, как маме будет именно в темном цвете волос. Приближенным к натуральному. Ну, я постараюсь что-то из этой палитры выбрать, с Андреем наверное, дополнительно обсудим. И э, покажу новый вариант уже давно забытого плана, который делается специально для термобигуди. Это пригодится нашим женщинам на какие-то праздничные события. Так, так ты тоже забыл. будешь делать голубые тени? Мы определимся. Я буду стартовать после Жени, поэтому mm -hmm. я уже буду смотреть, что он сделает. И мне надо цвет волос. Да. тогда я вот от этого, от этого, буду отдал от этого. Себя вот сюда. Окей, потому что у меня волос, достаточно будет. сильные брови, большие большое расстояние между глазом и я, я, я думаю вид, Кирилл да. тебе уже все понятно, тебе не нужно показывать какой будет цвет волос, какая будет одежда, образ понятен, да. правильно? Да. Где мы наши блаженства Ну, Посмотрите, у нее прекрасная фигура, это поддерживается спортом, сразу видно. Лицо тоже отличное, ну немножко, немножко да, действительно нас она майка, скованная и... скованная очень понял в общем буду пожинать ваши плоды ваших стараний и ну что господа беремся за дело да. Лена, здесь до меня слухи дошли, что вы очень боялись и не хотели попасть в нашу программу. Ну, вернее, очень переживали, как же вы будете себя вести. Как он вообще в большой перемене? Ну, вы знаете, Фокус сейчас очень добрый. Я задумалась, что я до вас попала. И я хочу змін да? У нас такая очарующая атмосфера, правда? Да. Завораживает, завораживает. Да. Когда тебя окружают профессионалы, хочется сразу больших перемен, причем во всем жизни, правда? Ну, я думаю, что любая женка хочет попасть в руки профессионалов. Но я думаю, что сегодня мы очень удивим твоего мужа, потому что я знаю, что ты хочешь ему сделать большой подарок, правильно? Изменением полной себя. Да. Ну, давай с этого и начнем. Я думаю, что один из образов нашей героини это будет стиль хиппи, потому что хиппи всегда стремились к самопознанию, к совершенству и так далее. Ну, а как известно, стиль хиппи это всегда платье в пол, причем красивые зеленые огурцы. А, я думаю, что в этом платье однозначно должно быть небольшое декольте, хотя я знаю, что Ульяна очень против этого. И сверху оденем какую-нибудь или меховую жилеточку короткую, или оденем какую-нибудь короткую дубленку. И то, и то сейчас хит сезона. Ну и обязательно поставим ее на каблучок, потому что за счет этого у нас получится длинный вытянутый силуэт, практически как статуэтка Оскар. это платье можно было бы прекрасно сочетать просто на плоском ходу, ботильоны такие на шнуровке, это тоже бы смотрелось очень модно, красиво и стильно. Но так как мне хотелось, чтобы ты была как то точеная садочка, потому что у тебя прекрасная фигура и я сегодня просто отрываюсь по полной, поэтому я разрешаю в данном случае для тебя вот именно плоский ход. вот я специально хотел совместить несовместимое, то есть такую грубую дубленку зимний вариант, именно вот с таким легким летящим платьем в стиле хиппи. Как воспримет муж, как ты думаешь? Я думаю, что ему сподобается. Ему подобается все то, что подобается мне. Главное, чтобы я была гарную и чтобы я сияла в том образе. А вот я помню, что ты была против всякого декольте, но здесь такое компрометирующее декольте. Правда, этот кулончик немного прикрывает, но тем не менее. Не, ну оно не надто глубокое, бывает лучше. Да. Всі образ цікавий, молодіжний, веселий. Я б, б такий не вибрала сама. Е, Ну, Якщо б поставляла, то так, окремо. Або тільки плаття, або тільки дубльоночка до джинсів. Ну Так, що плаття з джинсом, з дубльонкою, я, я б напевно сама не додумалась. Ну, хочеться мати такий стиль на універсальний, на кожен день, щоб він підходив і вибігла в місто і попадаєш кудись на зустріч випадково, щоб виглядати пристойно.